Вот такой наборчик сегодня получил с Алиэкспресс. Стоимость примерно $30. Опять же, он мне обошелся чуть-чуть подороже, потому что в наш город бесплатной доставки уже практически нет ни на одном сайте. Для вас, может быть, на большой земле доставка будет бесплатная. Шел, опять же, наборчик 2 месяца. Обалденная вещь. Автолюбителям очень в помощь будет. Комбинированный набор комбинированных ключей. Эта часть поворотная, здесь храповик. Перевернул, закрутил, открутил. И часть рожкового ключа. Ну, в общем, вот такой вот наборчик. Спасибо за внимание. До свидания.